Помилуй мя, Боже, по велице милости Твоей, и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Да и паче умымя от беззакония моего, и от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое знаю, и грех мой предо мною есть вину. Тебе единому согрешил, и лукавое пред Тобою сотворил. Яко да оправдишися во слове сил Твоих, и победишь в них да судить и ти. Сего в беззаконии зачат есть, и во кресте кради мя, мати моя. Явил меси, окропивши мя и сопом и очищуся, омывши мя и паче снега уберуся. Слуху моему даси радость и веселье, возрадует за кости смиренные, отвратилице Твое от грех мой, и вся беззакония моя очисти. Обнови во утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего Святого не отыми от меня. Воздашь мне радость спасения Твоего, и Духом Владычьим утверди меня. Научу беззаконные путем Твоим, и нечестивые к Тебе обратят. Боже, спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, усни мои отверзиши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел, и все жертвы дал бы Богу, все сожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушил, сердце сокрушено и смиренно Бог не уничижи. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимские. Когда благоволишь и жертву правды, возношение и всесожигаемое, тогда возложат.